Ланский Анастасия, вокал, категория 5. Преподаватель Никитина Ольга Федоровна. Концертмейстер Гладких Марина Ивановна. Баранчини Перла Глория Адорами из оперы «Гризельда». Дунаевский, слова Винникова Крахта, песенка Пепиты из оперетты «Вольный ветер». Всегда
Кропачева Полина, вокал, категория 5. Преподаватель Никитина Ольга Федоровна, концертмейстер Гладких Марина Ивановна. Сиротин Дробис Василиса Пряха из музыкальной сказки «Василиса Прекрасная». Чешская народная песня, русский текст Болотина и Сикорской «Выкуп». Чулкова Александра, вокал, категория 5. Преподаватель Набиева Надежда Александровна. Концертмейстер Несытых Оксана Валерьевна и Бурменская Светлана Витальевна. Музыка Варламова, слова Лермонтова. «Ангел».
русская народная песня «Травушка-муравушка» в обработке Лондонова. И тихую песню
Дуэт. Кропачева Полина и Ланских Анастасия. Вокал. Категория 5. Преподаватель Никитина Ольга Федоровна. Концертмейстер Гладких Марина Ивановна. Свиридов Блок. Колыбельная. Чешская народная песня, обработка Мухина. Русский текст Сикорской. Пастух.
Тебенькова Анастасия, ударные инструменты, категория 4, преподаватель русских Михаил Михайлович, концертмейстер Гурненская Светлана Витальевна. Хачатурян в народном стиле, Осадчук соло на малом барабане, Васильев концертный этюд.
инструменты, категория 5. Преподаватель русских Михаил Михайлович, концертмейстер Бурменская Светлана Витальевна. Парфенов «Веселое путешествие». Моцарт, сцена с колокольчиками из оперы «Волшебная флейта». Галимов Семен и Тебенькова Анастасия. Ударные инструменты, смешанный возрастной состав участников. Преподаватель русских Михаил Михайлович. Эскин, дуэт номер 11. На этом конкурсные прослушивания завершены.